Цифры и числа, истории строки, как много могут они рассказать. И в память мою они входят навеки, затем, чтоб потомкам своим показать, как выстоял город, великий и гордый, врагу не позволил себя покорить, как звук метронома, биение сердца позволил им выжить и победить. Сентябрь 41-го – страшная дата. Стальное кольцо захватив Ленинград, фашисты хотели набегом, нахрапом войти в этот город, устроить парад. Но мирные люди не дали им это. Держались они 900 долгих дней. Много погибло там не от бомбежек, от голода умерло много детей. И ели они очень странную пищу, суп с примесью трав и желе из ремней. 125 грамм блокадного хлеба было заветной мечтой у людей. Но город не сломлен, работали люди, и фронту они помогали сполна. Все для победы, и план Барбаросса рассыпался, словно об стену волна. 7-я симфония. Звучит она гордо, вселяя в сердца, и чиста, и свята надежда на то, что мы скоро узнаем, что мир вновь пришел, и блокада снята. Много дорог в этой жизни узнаем мы, но верю, одну не забудет страна, и в памяти русских останется знаменем, дорогою жизни она названа. Январь 44-го года. Салюты, салюты грохочут везде. И 2 миллиона незримых героев победу встречают со мной на Неве. Запомните, люди, те страшные цифры, которые мы не должны забывать. Запомните, дети, тот подвиг народа, который помог нам страну отстоять. Под свист снарядов засыпали дети. Под канонаду взрывов рождались песни и стихи. В измученном блокадном Ленинграде за жизнь боролись люди, как могли. В те страшные года блокады с фашизмом бился стар и млад. Не ждал никто из них награды, хоть сердце обливалось кровью от утрат. За родину, за жизнь и за свободу сил не жалели в яростном бою. Сейчас в их честь слагаем оду, цветы мы возлагаем к вечному огню. Мы память свято чтим родных погибших. Мы верим, что с небес глядят они на нас и просят нас, живущих ныне, огонь любви к родной земле, чтоб не угас. Им холод кровавит застывшие губы, смычки выбивает из рук скрипачей, но флейты поют, надрываются трубы, и арфа вступает, как горный ручей, и пальцы на лед западающих клавиш бросает, не чувствуя рук, пианист. Под вихрь бушующий вьюг и пожарищ их звуки победно и скорбно неслись. А чтобы сегодня все это случилось, они сквозь израненный город брели, и сани за спинами их волочились, они так волторны и скрипки везли, и темная пропасть концертного зала, когда они все же добрались туда, напомнила им о военных вокзалах, где люди неделями ждут поезда, пальто и ушанки, упавшие в кресло, почти безразличный, испуганный взгляд. Так было, но лица людские воскресли, лишь звуки настройки нестройную песней внезапно обрушила свой водопад. Концерт начался, и под шум канонады она, как обычно, гремела окрест. Невидимый доктор сказал Ленинграду: «Внимание, играет блокадный оркестр». И музыка встала над мраком развалин.
крушила безмолвие темных квартир, и слушал ее ошарашенный мир. Их теперь совсем немного. Тех, кто пережил блокаду, кто у самого порога побывал к земному аду. Это были просто дети, лишь мечтавшие о хлебе. Дети маленького роста, а душой почти на небе. Каждый час грозил им смертью, каждый день был в 100 лет, и за это лихолетие им положен целый свет. Целый свет всего, что можно, и всего, чего нельзя. Только будем осторожней, не расплещем память зря. Память у людей конечна. Так устроен человек. Но такое надо вечно не забыть из века в век. Холодный, цвета стали, суровый горизонт. Трамвай идет к заставе. Трамвай идет на фронт. Фанеры вместо стекол. Но это ничего. И граждане толпою вливаются в него. И молодой рабочий, он едет на завод, который дни и ночи оружие куил. И старушку убаюкал, ритмичный шум колес. А на танкисту, внуку, достала папирос. Беседуя с сестрой и полковым врачом, дружинниц, их трое, сидят плечу к плечу. На поясе гранат, на поясе наган. Высокий, бородатый, похоже, партизан. Пришел помыться в баньке, побыть с семьей своей. Принес сынишки, санки, немецкий шлем, трофей. И снова в путь, в дорогу, в дремучие снега, выслеживать берлогу жестокого врага. Огнем своей винтовки вести фашистам счет. Мелькают остановки, трамвай на фронт идет. Везут домохозяйки нещедрый свой паёк. Грудной ребенок в байке, откинут уголок. Глядит, ему все ново, гляди, не забывай. Крещение боевого, на фронт идет трамвай. Дитя, твоя квартира в обломках, ты в бою. За обновление мира, за будущность твою. За залпом залп! Гремит салют! Ракеты в воздухе горячем цветами пестрыми цветут. А ленинградцы тихо плачут. Не утешать пока, не успокаивать людей не надо. Их радость слишком велика. Гремит салют над Ленинградом. Их радость слишком велика. Но боль заговорила и прорвалась. На праздничный салют с тобой пол Ленинграда не поднялась. Рыдают люди и поют, и лиц заплаканных не прячут. Сегодня в городе салют, сегодня ленинградцы плачут. Декабрь. Ленинград. 41. Война. Притихшая Таня сидит у окна. Цветной карандаш в тонких пальцах дрожит. Труп старшей сестры на кровати лежит. Девчонка досель не вела дневников, но Женя скончалась в 12 часов. До Нового года всего за 3 дня. Как страшно свисает с нее простыня. И бабушке плохо, уже не встает. От голода лютого тоже умрет. На Адмиралтейском работает брат. И ночью, и днем по 2 смены подряд, чтоб город родной от врага защитить. Но в марте пришлось и его хоронить. И выведет Таня ослабшей рукой пролеку и дату, и 42-й. Лишь кожа до кости, почти что скелет, с железною волей,
в 11 лет. В апреле 2 дяди, один за другим, как страшно в холодной квартире одним. И капают снова слова на листок. Про дату и время всего пара строк. Блокадную сагу ребенок ведет. Боится вдруг мам. Нет, нет, она не умрет. Она же Мария. Господь, помоги. От смерти родимую убереги. Блокадная сага из нескольких строк. 6 глава, буквы наискосок. Рука не смогла дописать. Умерла. 13-го это было числа. Опять Таня пишет, и запись страшна. Все умерли. Таня осталась одна. А после подальше дневник уберет и мертвую мать в одеяло пришлет. Из страшной квартиры захватит с собой венчальные свечи с венчальной фатой. Еще 6 свидетельств о смерти возьмет и тихо в историю нашу войдет. Промчаться над вами года за годами, и станете вы старичками. Сейчас белобрысые вы, молодые, а станете лысые вы и седые. И даже у маленькой Татки когда-нибудь будут внучатки. И Татка наденет большие очки и будет вязать своим внукам перчатки. И даже 2-летнему Пете будет когда-нибудь 70 лет. И все дети на свете будут звать его дед. И до пояса будет тогда седая его борода. Так вот, когда станете вы старичками с такими большими очками, и чтобы размять свои старые кости, пойдете куда-нибудь в гости. Ну, к примеру, возьмете внучонка Николку и поведете его на юг. Ну или, скажем, в 2024 году на лавочку сядете в летнем саду. Ну или не в летнем саду, а в каком-нибудь маленьком скверике. В Новой Зеландии или в Америке. Всюду, куда бы ни приехали, всюду везде одинаково. Жители Праги, Гааги, Парижа, Чикаго и Кракова. На вас молчаливо укажут и тихо, почтительно скажут. Он был в Ленинграде во время осады. В те годы, вы знаете, в годы блокады. И снимут пред вами шляпы. Не меряйте днями блокаду. Масштаб измерения не тот. В кошмарах блокадного ада и время замедлило ход. Под рухнувшими небесами, на стонущей в муках земле, минуты казались часами, а день стоил несколько лет. Застывших минут баррикады слились в пискаревский гранит. Не меряйте днями блокаду, пусть память минуты хранит. Сочтите, чтоб золотом высечь в граните на всю глубину 1 300 000 наполненных смертью минут. 1 миллион ленинградцев, презревших пощаду в плену и выбравший жребий сражаться, борясь до последних минут. Все скорби слезами не вытечь, всей славы в граните не высечь. Но страшную эту войну потомки не раз помнят, ведь в ней 1 300 000
блокадных, бессмертных минут. Булочной очередь у крыла. Люди как тени, нет шума и давки. Хлеб отпускает им продавщица и не должна ни на грамм ошибиться. Кладет на весы драгоценные крошки. До нормы еще не хватает немножко. Весы показали 125. Ну вот, а теперь можете забирать. Сама продавщица похожа на тень, шатаясь от голода вновь целый день. Хлеб отпускать, есть ли пытка страшней, но в слабых руках ее жизни людей. И снова режет хлеб продавщица, боясь каждый раз хоть на грамм ошибиться. Наперекор врагам проклятым, желавшим город выручить. В апреле в городе блокадном трамвай как чудо смог ожить. Трамвай выкатывал на Невский, с утра пронзительно звеня. Смотрите, я зимой не умер, скорее встречайте же меня. Бежал он с Карповки на Охту, и всем, кому хватало сил, бежали рядом и просили, чтобы он не замолкал, звонил. И он звонил на радость людям, под звук оваций, громкий смех. Он символ жизни ленинградцев. Он свет блокадных тяжких век. Осада длится, тяжкая осада, невиданная ни в одной войне. Медаль за оборону Ленинграда сегодня Родина вручает мне. Не ради славы, почести, награды. Я здесь жила и все могла снести. Медаль за оборону Ленинграда со мной как память на моем пути. Ревнивая, безжалостная память. И если вдруг согнет меня печаль, не до тебя тогда коснусь руками. Медаль моя, солдатская медаль. Я вспомню все и выпрямлюсь как надо, чтоб стать еще упрямей и сильней. Взывай же чаще к памяти моей. Медаль за оборону Ленинграда. Война еще идет, еще осада, и как оружие новое в войне сегодня Родина вручила мне медаль за оборону Ленинграда. Я говорю с тобой под свист снарядов, угрюмым заревом озарена. Я говорю с тобой из Ленинграда, страна моя, печальная страна. Кронштадтский злой, неукротимый ветер в мое лицо закинутое бьет. В бомбоубежищах уснули дети, ночная стража встала у ворот. Над Ленинградом смертная угроза, бессонные ночи, тяжек день любой. Но мы забыли, что такое слезы, что называлось страхом и мольбой. Я говорю, нас, граждан Ленинграда, не поколеблет грохот канонад. И если завтра будут баррикады, мы не покинем наших баррикад. И женщины с бойцами встанут рядом, и дети нам патроны поднесут, и над всеми нами зацветут старинные знамена Петрограда. Руками сжав обугленное сердце, такое обещание отдаю. Я горожанка, мать красноармейца, погибшего подстрельная в бою. Мы будем драться с беззаветной силой, мы одолеем бешеных зверей. Мы победим, клянусь тебе, Россия, от имени российских матерей.